Всем хай, с вами Белка, и сегодня мы будем опять продолжать играть в Basketball Stars. Да, у нас сейчас по счету это 3-я серия. Также я набрал уже 10 лямов. Мне хватает уже на сумочку. 3 крутых предмета. Небольшой шанс найти крутой предмет. Фух, да, но я не буду ее покупать, потому что, как бы сказать... вообще вход, вот сейчас вам покажу. Вход в игру вообще стоит 500 монет. Ну, долларов, рублей, кому как. Вот. И поэтому я не буду ее тратить, потому что я не смогу играть просто только если выбить из кейсов. Ну, не из сумочек, а из мини-игры. Так что не буду я тратить на какую-то фигню. Так, давайте, думаю, начнем. Так. Оп. Нет, фигово. Я все время на тренировках, ну, плохо играю, а так потом на мультиплеере очень хорошо. Так, сейчас попробуем. Так. Обманка. И оп. 3-очковый. Так. 2. 3-очковый. Так, давайте, думаю, дойдем до 20, как обычно. О, опять 3-очковый. Давай еще раз. Опять 3-очковый. Да. И также я хочу передать своему лучшему другу Собинину Артему. Привет, Артем. Так. Так, бросаем мяч. Опять 3-очковый. Так, 2. Блин, я уже больше 20, ладно. Выход. Да, выходим. Блин, и не судите строго, что я опять поменял внешность. Ну, постригся и одежду поменял. Но это ничего. Так, все, давайте, думаю, опять начнем с бросков на время. Капец, вход 7000. Блин, можно, конечно, попробовать. Я получу 15 лямов. 7000. Ребят, я не знаю, вот у меня останется там немного. Я зайду, все, ребят. Фух, я должен молиться просто так, потому что если я проиграю, то все. 7000 там с чем-то. 7500. 6-й уровень. Ребят, все. Я боюсь. Фух, тихо, спокойненько. Так, переброс. Нормально. Оп. Опять. Оп, блин. Блин, все, он меня выиграл, по-любому. У него уже там дофига очков. 13-6, ребят. Фак. Ух, ребят, волнуюсь просто так жестоко. Давай. Да, все, так, 4 очка. Так. Если я его перегоню, я буду просто в шоке. На этой карте играют только про игроки. Я не знаю, зачем я на нее зашел. Мог бы зайти на обычную. Капец. Ну, блин. Чувак. Ну, поже. Давай в матч-реванш. Я прошу тебя. Я не хочу просирать свои 7 лямов. Пожалуйста, чувак. Тебе ж ничего не стоит проиграть мне. Блин. Пожалуйста, давай сейчас. Давай, пожалуйста. Нет. Матч 23-46. Капец. 15к ему. У меня 1500. Реванш. Пожалуйста, я тебя прошу. Да. Этот матч стоит. Да, не получится реванш. Фух, ребят, у меня так бомбит опять. Давайте я попробую сыграть на нападении и защите. Здесь я, ну как сказать, так, хорошо и плохо играю. Ну попробуем. О, девка, все. Просрала она мне. Давай. Оп. А я вот так. Оп. 2-очковый. Оп. Что ты мне? Ага. Получай, фашит, гранату. А если я сделаю так? Блин. Просал ей. Фух.
Как чё? Ребят, так, сейчас давай. Да, девка не меткая. Ну, в принципе, трехочковый. Давай, оп. А я вот здесь. Блин, просрал такой шанс, ну ладно. А, ты чё? Слушай, ты чё со своей шевелюрой? Классный блок. Так, давай. Оп. Блок. Ладно, девка, все-таки ты неплохо играешь. Да ну. Я думал, ты никогда не забьешь. Так. Ради интереса так сейчас с ней играю, потому что она как бот, можно считать. Блин, о нет, только не шанс, блин. 6 очков. Только девки не просрать. Вы что, шутите? Все. Ничего, кто здесь крутой? Получай фашист гранату. Блин. Ну вот так. Получай. Трехочковый. О, да. Фух. 15% не вовремя. Ну ладно. Честно, реванш попросят. Нет? Ладно, думаю, на этом мы закончим. Блин, 7000 просрал. Ну ладно. Ладно, всем пока. С вами была Белка. До новых встреч. Пока. Боже мой.